はい。 Україні та ще новий рік подій. Вітаємо вас в мистецькому арсеналі. Четвертый день Украинского тижня моди. Колекція від Бурби. У меня есть своя линия Но в этом сезоне меня вдохновили влюбленные девушки Так как я считаю, что когда ты влюблен, ты хочешь одеваться ярко, красочно Ты хочешь быть красивой и уверенной в себе Поэтому они все таких вот оттенков Вот смотрите, вот на девушку вот. Разве она не влюблена, понимаете? Видите? Помада, прическа, юбка, все говорит об одном i Вітаю тебе на Ukrainian Fashion. Давно не бачила, Сьогодні вже четвертий день. Зараз а, ти опікуєшся одним з телевізійних проектів. Розкажи, лялечка, що це значить? Но на самом деле это не совсем компетентный перевод на мой взгляд, mm -hmm. потому что лялочка э, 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 на русском языке это звучит куколка. то есть к нам приходят девушки, которые находятся в неком поконе. Э, куколка бабочки mm -hmm. и просто этот кокон нужен, нужны профессионалы, нужны специалисты, которые смогут этот кокон правильно развернуть. И мне кажется, что я вот в этом в смысле девушкам очень полезна. Потому что мне кажется, что я могу э, доступно объяснить э, очень многие вещи, э, что касается стиля, внешности, поведения в большинстве случаев. И я очень рада... А ты что... этому, всему училась? Мне повезло. Досвид в том числе, я очень много путешествовала, и я питала в себя все лучшее, ну, я надеюсь, все лучшее, что есть в Европе... у европейских женщин. Сегодня мне не подобается такой романтично-рокерский образ. А кто отвечает сегодня за твой лук? Не, и... не поверишь, я сама. Ага, же Ксения Кузьменко, ведь ты первый дизайнер. Нет, я не дизайнер, но просто я давно грешу тем, что я шью вещи на заказ. Я прихожу с с четко сформированным, сформированной задачей к девочке, которая мне шьет. И нам с ней достаточно легко работать, потому что она понимает буквально с полуслова, что я хочу в конечном итоге иметь. все же проконалось, что украинские дизайнеры я в твоем ордеробе. Кто усылывся в них? Мне кажется, у меня есть одна футболка Лили Пустовет. И то вот из последних коллекций. І можливо, що-то Вітя Анісімова є із старих запасів. Слухай, ну ще все попереду. Ще три дні українського тижня моди, а саме головне ще два дні. Єврофешн. Захід, да, який а, приїжджає до нас 16 дизайнерів, то можна щось буде підібрати від українського і від європейського дизайну. Ксенія, тобі дякую залишайся стильною такою витинченою лялечкою, якою ти є. Мені подобається Ukrainian Fashion – епіцентр модного естеблішменту.